Пацаны, и всем привет, с вами Влад. И, короче, я сегодня видос вообще не про игры. Видос сегодня будет, как я покажу свою машину. Скоро будет видео выпущено, как капец, какая она была, там вся эта хрень. То вы увидите, какая она была. Она вся была покоцана. Сейчас просто ее покажу. Она у меня там, я ее сегодня красил, и покажу ее вам, как она покрашена. Она покрашена была сама родной краской. Если вы не поняли, машина игрушечная. Если она была родной краской покрашена в серый цвет, я ее перекрасил в белый. Сначала взял в гараже краску. Сначала хотел перекрасить синий цвет, но, что-то синий, так плохо вообще пошло. Нет, то есть я вообще не красил, он будет плохо смотреться в синий. И, а так белое там с серым нормально. Ну, покрасил так нормально. И подписывайтесь на Вову Саватеева. Привет всем моим одноклассникам, кто меня смотрит. Так, короче, чё? Наверное, давайте начинать. Увидимся на кухне. Не, давайте, пойдем мы с вами на кухню, то есть... Так, погнали. Так, сейчас я вам просто ее в двух прям словах покажу, то есть в двух. Вот она, короче, пацаны, как вы ее видно, вот она. Красил я, видите, вообще ни одной косы. Но видите, тут стекла разбиты только, да? Тут, смотрите, вот стекла если вы видите, стекла тут могут быть разбиты. Ну, если вы увидели. Так она, видите, вся покрашена, еще даже не остыла. То есть еще даже краска не подстыла. Вот она. Если что, это стекло такое серое. Ну вот, пацаны. Покрашена. Вот такая тут краска уже. И сегодня покажу вам, каким я краской какой, смотрите, красил. Так, вот. Где она? Сейчас вам покажу прям чуть-чуть. Вот. Да, вот она. Вот синяя, видите? То есть сама она синяя, а так она белая. Вот. Это там... Я сразу расскажу, что это за краска. Это краска замазывать жучки. Да, вот. Ну, ту машину. Я взял ее в гараже. Что-то у меня кашель. То есть болею я. И вот, такой видос сегодня получился. Я, короче, этот видос сделаю и покажу вам замедленной съемки, как машина, разбивалась. Прикольно получилось. То вот тут, я не знаю, по-моему, видос у меня удалился. Если не удалился, я вам, конечно же, его пришлю, все это сделаю. Подписывайтесь на Вову Саватеева. Так, там вот скоро уже выйдет... вот, извините, пацаны, что так долго видосов не было. Просто я был новый дом смотрел, мы его купили, и скоро я перееду туда. Это частный дом. И скоро мы там увидимся. Может быть, увидимся. И подписывайтесь на меня. Что-то мне... И, так, что я еще хотела сказать. И выйдет скоро обзор на мои часы электронные. Просто покажу, не буду обзор делать. Вот такие, вот они, пацаны, вот они. Электронные часы. Давайте время посмотрим у вас. Вот время тут показывает, что это хрень. Но это потом обзор будет на них. Может, сегодня выйдет для вас. Ладно, все, пацаны, пока! И с вами был Влад Гром.